Всем привет! Сегодня мы будем играть в Майнкрафт, а точнее в очередную серию Майнкрафт без модов. Да, и тут у меня есть сервера. Прикол, у меня есть такой сервер, который трудно поверить. Я не знаю точно, но когда вы найдете мой сервер, то вы сможете играть на нем. Там не будут, конечно, небольшие лаги, вот в чем проблема. Но в остальном все хорошо. Смотрите, это бедроковый бассейн, это все остальное. Итак, нужно нам кое-что сделать. Давайте этого слизня хорошенечко, так скажем, проучим, чтобы он нам не мешал. Так. Итак, кое-что нам нужно. Итак, нам нужно кое-что сделать. Ну, в общем, вы видите то, что... Так, слизень, по-моему, мы с тобой не враждовали, как бы. На, получай. А значит, 100. На. Так, давайте зайдем в творческий. Гейм. Мод 1. И давайте кое-что сделаем. Нам потребуется 100 зачарования, наковальня. Будет палочка. Кнопбэк зачарование. Панч. Повар. Смит. Sharpness. Frostwalker. Что-то на основе заморозки. Зронс. Не знаю, что такое. И, в общем, давайте чарить. Так, кладем сюда блейдовую палочку. Что, может меч только зачарить? Breaking Sharpness. Ну, пусть он будет зачарен на Sharpness. То есть теперь у него 8 единиц урона. Это очень прикольно. Теперь мы зачарим тоже сам меч на Sharpness. Как видите, 10. Но если мы пойдем по другому пути и зачарим Blaze Rod, то она нанесет будет 3, 4 или даже больше единицы урона. Так, зачариваем. Повар. Кнокбэк. Панч. Смейт. Жронс. Так, посмотрим, что это нам даст.
Хая! Вы это видели? Смотрите. Хая! Хая! Только посмотрите. Слизня от меня отлетает. На! И причем на очень большое расстояние. Вот это, конечно, жесткое оружие. А вот если Fire Aspect еще зачарить, то это вообще будет... Ой, как шикарно! Flame Landing Fire Aspect. И к тому же это оружие бесконечное. То есть это как в то же время и меч, только на бесконечный. Он бесконечный. Да. А ну-ка, иди сюда. Идите сюда, маленькие паскудцы. На. Шучу я. Но у меня вот настолько высокий урон из-за того, что... В общем, настал на себя очень много эффектов. Давайте посмотрим, как это изменит молочко. Нифига себе, стукнуло меня. Так, ну-ка, давайте. На, ну достаточно так далеко. Кнокбэк. На, одним ударом буквально. Так, а ну-ка иди сюда, слизень. Сейчас мы с тобой разберемся по-мужски. На. 1, 2, 3. 3 удара. И на. Просто все отлетают, смотрите. Ну а теперь посмотрим. Давайте заспавним сейчас снеговика и посмотрим, как он отреагирует. Чё? Итак, готов. Нужно кое-что здесь, кстати. Вот так вот ставим. Вы, как вам известно, у снеговиков 4 жизни. И смотрите. 1, 2, 3, 4, 5! И он просто улетает на тот свет. Ну, а посмотрим, как там на ферме. Так! Куда вы подевались, гольмы? Я вас не вижу. Гольмы эти. Гольмы. Эти во всем виноваты. Носатые. Ну как там где-то на моей ферме? О, уже нормально. В прошлый раз, когда я заходил, было там что ли 10, 18, где-то так. Я уже там на десяток или еще. Ну, вообще она работает очень медленно. Но единственное тоже. Смотри. Но. Мама, я снимаю видео. Так. В общем, вы видели. А снежками можно откидывать этих глупых, так сказать. Так. Сейчас будет решающий взрыв. Либо я получу много ресурсов, либо ничего. Потому что сейчас будет взрываться крипер. Так вот, миленько, кудяшное создание. И оно взорвет. Так.
Ну а на этом все. Всем за просмотром. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Ну, с вами был Мистер Тен. Всем пока. Хотя нет. Пока. Ну, в общем, я думаю, просто мне папа говорил то, что там как-то связано. С другими. И, в общем, с этим, то, что 10 минут там буквально. На самом деле не 10 теперь. Итак, решающий момент. Выживет ли курицы? Эти жирные цыплятка. Цыплятушки. Но... Что? Вы серьезно? Сейчас... Серьезно? Серьезно? Вы что такие живучие-то? На. О, жареная курятина. Отлично. Хорош. На. Куда? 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 И сейчас я вернусь. Да, последите за курицей. Так, слушай, тут курица нападала. Зачем мне сырая курица? О, спасибо. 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 Птица-ферма. О, да. Духа. На. Там я буду снимать до часа, наверное, если получится. А хотите, я вам сделаю бесконечный камин? Только мне нужно перейти в настройки, кое-что настроить. Так, чтобы сделать бесконечный камин, бесконечный, нам потребуется камень, незритовый камень, кресало, любое стекло, ну и железные прутья. Все, это нам все, что нам пригодится. Итак, скоречная печка.
Вот видите, он через некоторое время потухнет. Чтобы это ускорить, я вот так вот сделаю. Так, а вот если мы когда-то видели в Аде, то что этот огонь горит вечно. И чтобы сделать бесконечный камин, нам нужен вот здесь поставить обычный, как любой блок, и как вам захотится, оградить его железными прутьями, поставить здесь вот так вот, это вспомогательный блок. Здесь мы ставим стекло, вокруг него мы обкладываем камнем. Вы говорите, к чему ты клянешь? К чему? Ты совсем уже? Ну как, прекращай так делать. Нет, вы не дослышали. И ставим сюда стекло. Чего? Ты серьезно? Да. Потом это вспомогательный блок стекло. Потом здесь убираем. Делаем теперь такую ступеньку, скажем так. И теперь мы можем бросить сюда любое животное, оно будет типа вариться. Давайте на хаски попробуем. Это, по-моему, не горящий на солнце моб, и поэтому оп, кожа. Хоп. И он там варится. Вот как работает этот механизм, так скажем. Но ничего не выпадает. И вот так вот. Оп. Там они пожарятся скоро. Они жарятся тут. Ох, как хорошо это выглядит. Слушайте, они почти в одно и то же время вздыхают. Это очень-очень прикольно. С золотой броне. Ой, ты чувак крутой. Я скажу правду. На. Жарьтесь, мои дорогие друзья. Ты что? Бессмертный, что ли? Серьезно? Хотя нет. И теперь стукнем его Blaze рот. Ну, пока. Итак, что мы делаем дальше? Мы дальше берем какого-нибудь моба, например, там мирного. Например, носатый, который вечно торгует всякой фигней. Я построил для него такую специальную загородку, как для собачки. Не, ну я серьезно, то мало ли выберется еще. И все пойдет на сварку. Все до старания. Все пойдет неизвестно куда. Так. Так. Сейчас полит. Так. Кто-то учился траву.
6 изумрудов за железную лопату? Да ты офигел. Стой. На. Еще на. Получил огонька хорошего, а? Это лава. Лава тебя поджигает. Это лавовая сила. На. Носатый. На. Так. И вот так вот спавним жителей. Ой, как они там перегорят. Ой, как прикольно смотреть на это шоу. Оп-оп-оп. Приготовились, видимо. О, приготовились, значит, все хорошо. Даже когда дождь идет, он здесь никогда не потухнет. На урон носатый был также получать. Вот такой механический камин. А вы что здесь, друзьяки, делаете, а? На, мелкий. Сейчас ты получишь. На. Тебе еще повезло, что я не вызвал полицию. Так. Так. Итак, давайте взорвем, так скажем, длинную бомбу. Ну, она будет выглядеть вот так вот, как блок, только на 4 на 2. 2 на 2, так скажем. 2 на 4. Да, 2 на 4. То есть 2 толщина, 4 блока в длину. Так вот, поджигаем. Поджигаем, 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 поджигаем. И на! Получили носатые. Так что они с тебя связались. Понятно? А? А? Нет. Мелкий, я тебя заставлю. Я заставлю динамитом. Будешь ждать, когда вырастешь, что со мной лучше не связываться. Так? Все шикарно. Все шикарно, все шикарно, все шикарно, все шикарно. Да! О, да, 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 да. Все просто замечательно. Эту деревню скоро уничтожу. Так, посмотрим, что они там припрятали. Эти жадины жители, которые копят все изумрудики. Ах, вы лжецы, вы спрятали от меня яблочки и торгуете всякой непонятно чем. Чтоб... Ладно, вы заслуживаете только вот наковальни, земля. Вот ваша награда. Хотя нет, наковальню я уберу все-таки. Да, вам косточек. Только тоже заберу. Я тебе иду сожгу. Мирно небесь. О, да. Еха. Да, тут пожарик у нас, отлично. Ну а как там наш камин-то? А, стоит, варится. Хорошо. Сейчас я закрою эту дверь. Дверцу, так скажем. И вот так вот сделаю. И хотя нет, сделаем
Вот так вот, чтобы выглядел как настоящий котел прямо. Ну, не почти настоящий, но вот такие. Итак, давайте варить этих мирных небесей, а? Как вам такое, а? Так, ты что торгуешь? Слышь, досадный. Так, ты чё? Офигел? Шо ты со своими алкотой? Вот да тут свет, а? Это за то, что ты такой хам. Твои мирные, так скажем, детёши мирных небесей вообще такие тупые. Опа, оп, горите, мне вас не жалко. Ну а на этом мы, пожалуй, закончим. Только давайте выспимся. Ах, блин. Time. Set. 13 тысяч. Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Ну, с вами был Мистер Кэнон. Всем пока!